пабе старом у камина Штирлиц пиво смаковал. Вдруг явился из-за дыма Мюллер, славный генерал. Что вы здесь, а не в театре? Мюллер Штирлица спросил. Здесь уютней, чем в партере, и для нервов больше сил. Но культура, оперетта, филармония, балет, там, простите, маловато. Пиво, вот и весь ответ. Мюллер брови вскинул живо. Неужели только в том, ради кружечки другой пива, вы здесь вечер напролом? Штирлиц усмехнулся тонко. Не совсем, мой друг, не так. Здесь я слышу голос звонкий всей Германии. Вот как здесь я вижу душу нашу, слышу сердца редкий стук. В опере внешний лоск, а здесь жизни яркий звук. Мюллер слушал, удивлялся, мысль пыталась в путь пуститься. Может, зря я сомневался, может, стоит здесь учиться. Расскажите мне подробней, Мюллер Штирлица просил. Тот в ответ все стал подробней объяснять, что было сил. О народе, о культуре, о традициях пивных, о немецкой всей натуре, скрытой в кружках пенных сих. Мюллер слушал, восхищался. Новый мир открылся вдруг. Пива он уже набрался. Штирлиц стал почти что друг. Я, пожалуй, буду чаще здесь бывать, сказал в конце. Штирлиц улыбнулся слаще, рад, что поняли вполне. Так в пивной в тот вечер странный два шпиона, враг и друг, провели досуг желанный, разомкнув привычный круг.